Серега, костерочек разжигаем Я приехал на озере. подлещика в июле, самый клев. Рыбу манкою повадил, Серега на две рыбалке. лисатки приладил и заснул под ожидаемый Бокал. улов. Наш А рыба нынче стала ушлой, жадный, хитрый, непослушный. На крючке ее вовек не подсечешь. Но к моей ядреной каше на обойном клее нашем так пристань, что зубилом не собьешь. там будет А речка вдаль бежит, тихо плещется, не осетр стопудовый, не речится. Пригревал, припекало, я очнулся, как попало. В сапоге жужжала сонная пчела. Поплавок ушел под воду, леску в сторону поводит. Знать наживка, как всегда, не подвела. Я как мог собрался силой и давай